заметили, какой сегодня особенный концерт? Хочется соответствовать. Не порушить эту ауру, да? Просто сидел и наслаждался. Вот. Есть у нас одна песня, теперь вот из репертуара Виталия. Пока одна. Но вот после сегодняшнего концерта мы еще парочку проглядели, Виталий, если поможешь. Я очень рад, очень рад. Спасибо Виталию, он помог, значит, вот то, что сейчас мы покажем. Ну, укрывшись пледом у камина, на стихи Веры Абакумовой, музыка Виталия Новикова. Кстати, я даже не попробовал, как она. Укрывшись пледом у камина, любуясь пляскою огня, и память так чиста невинна уносит в прошлое меня. Я погружаюсь в полудрему, сомкнув уставшие глаза. Душа летит к родному дому, дрожит застывшая слеза. Я вижу двор в кустах сирени, шумит листвою старый клен, и свет фонаря рисует тени тех, кто любим и кто влюблен. Ночная спутница гитара соседям спать мешает вновь. В ночи укрывшаяся пара поет про счастье, про любовь. А вот площадка и качели, и детворы веселый смех. Как много в жизни мы хотели быть лучше всех, сильнее всех. Жизнь быстротечна, к сожалению, стрелою пронеслись года. Но эти сладкие мгновения не повторятся никогда, не повторятся никогда. У нас одна ваша песня, то есть мы тогда пойдем, вернемся, наверное, когда уже... Автора. Спасибо. Вера Михайловна, спасибо. Библиотекарь этой библиотеки. Спасибо очень. Спасибо вам. Вы слышали? Да, Вы старались. спасибо, спасибо. Да, я сниму, а потом, если будет крупно, еще одну споем. Да, или сразу? Да, будет свободный микрофон еще. Я дергаю? Да, дергай.